Луна прорастает зрачок насквозь, будто бы в мире ничего нет, кроме нее. Рыцари слово пели, пока опричники не смели. Пели, пока рифмы текли по рукам, как зерно, что ложится в постель земли, ложилась к строке строка. Сквозь небо, цвета промокшей газеты, видно неяркий желток солнца. Словно бы весь этот свет явился к нам с того света, а горизонт хрупкий, что, глядишь, и вот переломится. Он назвал свое сердце герд, словом твердым, железом сахи, и до самых последних герц этим сердцем писал стихи. В детстве птицы сквозь душу на юг, осень выйдет землей пировать, а теперь, как песок из рук, время сыплется сквозь кровать. Пули в ребра, как в землю зерна, правда редко бывает права, сеем мы, нам теперь просторно, наши посевы слова. На посмертном листке изгиб, как печать, возвратился домой, огнестрельное время погиб, но не умер, что значит живой.